Добрый день, уважаемые абитуриенты! Приглашаем вас на обучение получить самую востребованную специальность учитель начальных классов. Все в нашей жизни начинается с первого учителя, именно учителя начальных классов. Учитель начальных классов обучается на заочном отделении 3 года 6 месяцев на базе специального профессионального образования. Но мы принимаем абитуриентов и на дневную форму обучения по 4-летнему обучению, где специальность учитель начальных классов, и принимаем на 5-летнее обучение, где даем двойную квалификацию учитель начальных классов и учитель математики общего среднего образования. Хочу обратить ваше внимание, сегодня консультирую для поступления на специальность начальное образование Башкирский государственный педагогический университет на базе СПО. Обратите, пожалуйста, внимание, форма сдачи дистанционная, вид экзамена тестирование. Количество вопросов будет 25. Вы должны обратить внимание, что минимальное количество баллов 40, а максимальное количество баллов 100. Это означает 25 заданий, и каждое тестовое задание, оно отдельное, фиксируется 4 баллами. Но здесь хочу обратить ваше внимание. Продолжительность вступительного испытания 60 минут. Но есть отличие для тех абитуриентов, у которых имеется соответствующий документ о ограниченном возможности здоровья. И для абитуриентов, поступающих с ограниченными возможностями здоровья, увеличивается время на тестирование обратите внимание, на полчаса. И в итоге получается, у них идет тестирование 1,5 часа. Перед вами дается структура тестовых заданий. Все по содержанию, то, что здесь в структуре указано, оно предложено в той программе, которая предложена на сайте приемной комиссии. Обратите, пожалуйста, внимание. Дистанционная форма сдачи теста. Почему акцентирую ваше внимание? Потому что первый вход через логин и пароль, вы логин и пароль, обратите внимание, получаете по электронной почте. Затем вы посещаете сайт первый раз под своим паролем и логином. При первом входе вы меняете, обратите внимание, именно в учетную запись. И перед каждым экзаменом нужно сфотографироваться и прикрепить цветное фото, где видно лицо абитуриента. И главный разворот паспорта, где фамилия, имя, отчество. Время, отведенное на прохождение экзамена, ограничено. И у вас есть попытка только один раз пройти тестирование. Обратите, пожалуйста, внимание.
вам предложена инструкция для сдачи вступительных экзаменов в личный кабинет. Вы входите, обратите, пожалуйста, внимание, да? Далее, вот четко здесь выделено абитуриент. Далее, здесь четко выделено, обратите внимание, нормативные документы. И здесь дается вся необходимая инструкция. Нажимаете, и вот здесь вы, нажав, скачиваете. И когда вы скачаете, вы увидите, обратите внимание, вот здесь вот бакалавриат. Вот есть сайт приемной комиссии. И обратите внимание, вы нажимаете на бакалавриат, потому что вы поступаете в бакалавриат. Нажав страницу бакалавриата, вы выходите на страницу расписания вступительных испытаний. Вот. Педагогика начального образования. Консультация 22 июля. А 23 июля с 10 часов до 22 часов в любое время, вот указанное в рамках этого временного фактора, вы имеете возможность 1 час проходить тестирование. Но обратите внимание, дан резервный день 25 июля с 10 до 17:00. Это только для тех, кто предоставляет официальную бумагу, что была уважительная причина, и в этот день, 23 июля, не смогли присутствовать. Далее, есть еще возможность тем, кто будет сдавать на договорной основе с 21 июля по 12 августа, потому что вы должны понять и запомнить, что с 20 июня по 20 июля принимают документы только на бюджетное обучение. 20 июля в 12 часов ровно завершается прием документов. После 20 июля 12:00 документы приниматься не будут. Поэтому надо успеть сдать документы вовремя. А те студенты, которые будут поступать на договорную основу обучения, и с 21 июля по 12 августа, обратите, пожалуйста, внимание, сдают экзамены 18 августа с 10 до 22:00. То есть в рамках этого временного фактора выбирают 1 час на тестирование. И то же самое предоставляется возможность резервного времени 20 августа с 10:00 до 17:00 для тех, кто не успеет 18 августа. Пожалуйста, обратите на это внимание. Далее вы нажимаете на бакалавриат, и вот здесь есть программа вступительных испытаний. Обратите, пожалуйста, внимание, вот стрелочкой указано программа вступительных испытаний. Педагогика начального образования, да, на базе СПО. Я хочу обратить ваше внимание. Отчет времени тестирования 1 час начинается с момента входа на страницу тестирования.
дается возможность пройти тестирование только один раз. Значит, а в резервные дни могут сдавать те абитуриенты, у кого была уважительная причина в день экзамена. Повторно разрешение на прохождение тестирования не дается. Нужно правильно понять, что значит резервный день, который прописан в расписании. Далее, значит, бакалавриат вы нажимаете, да, и здесь вы увидите, четко написано «Программа вступительных испытаний». Вот на базе именно СПО. И что вы дальше здесь видите? Именно содержание, тот объем информации, на основе которого выстроены тесты. 25 тестов. Вы внимательно ознакомитесь вот с материалом, который здесь подробно расписан, ориентируйтесь, обратите внимание, да, и далее вот дается вам примерное задание. Дается вопрос, то есть какова структура тестов. Их всего 25. Но в каждом тестовом задании дается вопрос и 4 варианта ответа. То есть тестирование носит закрытый характер. Почему? Потому что предложены варианты ответов. И 4 варианта. Вы должны выбрать только один правильный вариант. 2 вариантов правильных не бывает. Только один правильный вариант. Обратите, пожалуйста, внимание. И все, что предложено в программе, да, вот, обратите внимание, вступительного испытания, оно в основном выстроено на основе того федерального государственного образовательного стандарта, который предложен для тех, кто получает в рамках СПО, среднего профессионального образования, квалификацию учитель начальных классов. То есть весь материал, он вам знаком, потому что через изучение педагогики, психологии и других предметных областей начального образования вы имеете этот багаж знаний. Обратите, пожалуйста, внимание. Таким образом, в 25 заданиях, которые предложены в тестах, в каждом из заданий дается четко 4 варианта ответа. Вы не спеша, потому что 24, обратите внимание, 25 заданий, да, в течение часа у вас есть возможность ознакомиться и, не торопясь, выбрать правильный вариант ответа. Ну, к примеру, возьмем такое задание. Традиционной задачей начальной школы является обучение чтению ребенка младшего школьного возраста. Первый вариант ответа. Второй вариант. Литературное образование младшего школьника. Третий вариант. Развитие традиции совместного чтения взрослыми и детьми. И четвертый вариант. Общее развитие личности ребенка. Хочу обратить ваше внимание.
в законе об образовании от 29 декабря 2012 года произошли очень серьезные изменения в структуре общего среднего образования. Теперь начальное образование является второй ступенью общего среднего образования. Почему? Потому что дошкольное образование, оно стало обязательным для каждого ребенка, и дошкольное образование является первой ступенью общего среднего образования. И вот когда дошкольное образование не было обязательным, а именно начальное образование было первой ступенью общего среднего образования, да, там задачей начальной школы было именно обучать ребенка чтению, счету, письму. Но на современном этапе уже предшкольной подготовки дети получают определенные навыки, предпосылки учебной деятельности, и поэтому вводят их в понимание этих понятий. И традиционной задачей на современном этапе начальной школы является это индивидуальное прогрессивное развитие каждого ребенка, и поэтому выбирается ответ вот в данном тесте «Общее развитие личности ребенка». Могут быть задания такого характера. Например, обратите, пожалуйста, внимание, в начальных классах дети получают представление о величине. И даются 4 варианта ответа. Сутки, неделя, месяц, время. И вы должны подумать и научиться дифференцировать. Есть понятие время, то есть вот время, это рассматривается как величина. Поэтому здесь термины прописанные вам нужно понять, вникнуть и не торопиться. Есть основное понятие, а есть это понятие через знание, умения, навыки раскрывается это понятие. И поэтому мы, когда говорим величина как понятие, это есть время. Таким образом, все предложенные вам задания, они были вами проговорены в процессе обучения в педагогическом колледже. Вашему вниманию предлагаются именно задания, которые вами были изучены. Мы верим, что каждый из вас достойно пройдет тесты, и желаем вам успехов и ждем вас на обучение.